Мариуполь стал одним из первых городов Украины, которому передали функции государственного архитектурно-строительного контроля. Теперь в городе смогут самостоятельно решать, что и где строить, и как ремонтировать. К примеру, школы и больницы, дороги и коммуникации смогут восстанавливать быстрее, чем раньше. Теперь не нужно ждать подтверждения из области и центра. Вскоре аналогичные полномочия передадут Львову, Харькову, Херсону и Тернополю. Процессы, которые раньше были, они были долгими и мешали двигаться инфраструктурным проектам, в том числе и города Мариуполя. Я думаю, теперь это уже в прошлом. Мариуполь, действительно, вот то, что мы сегодня вместе с вами планируем делать и в 2016 году, в 2017-2018, вот этот элемент децентрализации, я подчеркиваю, уверен, даст новый виток І ми уменшимо і бюрократію, і уменьшимо корупцію. Ми повинні практично за цей рік передати всі ті послуги, які стосуються взагалі громадян, оформлення земельних відносин, оформлення ідентифікаційних карток і паспортів громадян, надання послуг з точки зору реєстрації майнових і речових прав, відкриття бізнесу. І це все повинно набути зовсім іншої якості.